Добрый вечер, дорогие телезрители. Программа «Киэфир» с вами вновь каждый день в прямом эфире. Номер нашей студии 592001. Как всегда, ждем ваших звонков. Присоединяйтесь к нашей беседе, дискуссии. Темы, как всегда, у нас интересные, социальные, которые, думаю, стоит для того, чтобы обсудить, узнать многое, что полезное для себя и взять кое-что во внимание. Думаю, наш сегодняшний эфир ничем не отличается. Думаю, тоже будет достаточно интересным, особенно для любителей татуировок. Именно об этой маленькой субкультуре мы сегодня будем разговаривать, о татуировках, а также о боди-арте, то есть об этом творчестве. Сегодня целый час в прямом эфире нам будет рассказывать наш мастер, который уже в прямом эфире. Я вам представлю наших гостей. Сегодня у нас в эфире Марлес, художник, мастер тату. Здравствуйте, Марлес. Всем привет. Добро пожаловать к нам в студию. Ну и также очаровательная красавица Ирина, модель, на которой сегодня Марлес будет творить, да? Что же будет творить, мы это обязательно узнаем в течение эфира. А пока я напомню нашим дорогим телезрителям номер нашей студии 592001. Будем ждать ваших звонков. Как всегда, мы разыгрываем призы, так что, дорогие телезрители, поактивнее. Пока я вам напомню наших спонсоров. Это компания «Шаро», ледниковая вода «Легенда» и холдинг «Ассоль». Ну а мы продолжаем. Я смотрю, уже, Марлес, вы начали, да? Да. Она еще не знает, на что она подписалась. То есть, а сколько по времени занимает боди-арт, да? Сегодня мы будем делать, правильно? По-разному, я думаю, в течение всей программы, руку, наверное. В течение всей программы, да? Но мы тогда будем, давайте творить и параллельно общайтесь с нами и с нашими дорогими телезрителями, да? Без проблем. Сначала хотелось бы немножечко поговорить в целом о татуировках, а также о боди-арте. Немножко расскажите нам, Марлес, что это такое? Тату, ну, как сказать, если человек хочет татуировки, то он делает тату. Если он интересуется татуировкой, но ему нельзя, то я могу предложить боди-арт. То есть, как в нашем случае, да? Да. Ага. Вы уже, я знаю, занимаетесь 5 лет татуировками. Хотелось бы немножко узнать о вас. Как вы пришли к этому виду искусств? Что вас побудило? И я вижу у вас на теле тоже. Мы об этом тоже поговорим, о ваших татуировках. А пока о том, как вы начали этот путь и уже стали достаточно известным профессиональным мастером. Ну, я бы не сказал, что я прям такой известный. Ну, вообще я художник, и с тату-культурой меня познакомил мой друг. Это еще было в Ташкенте. Ну, я тоже как-то так относился к татуировке. То есть вы родом из Ташкента? Да. Вот. Я, ну так, как бы не интересовался особо этой культурой. И он просто мне как бы пригласил в студию. Первая, кстати, профессиональная студия в Ташкенте, которая. И просто показал, как это все делается, что это не просто какие-то рисунки на теле, что это художественное искусство, которое можно переносить на тело. Я попробовал и поехал. То есть с того и началось, да? В принципе, там как бы разницы нет. Там просто карандаш поменялся на машинку и особого такого. А так, я знаю, вы по профессии также художник, правильно, Марлес? Да, и мне как бы все равно на чем рисовать, на теле, на стене. Ну, это очень замечательно, что такое творчество и без ограничений, да, каких-либо. Вот немножко поговорим о тату, да, то есть я вижу и у вас на теле татуировки. Марлес, это ведь достаточно серьезный шаг. Вы, как мастер, уже знаете, что это навсегда, на протяжении всей вашей жизни будет сопутствовать с вами. Как вы на это решились? И при выборе рисунка, ведь это тоже отдельная тема, верно? Ну, есть определенные стили в тату. Просто человек как бы начинает ознакомливаться с этим, и если ему нравится, он начинает выбирать. И когда он приходит к мастеру, он просто дает направление, и мастер ему предлагает. Скажу только самое главное, что если человек начал делать все татуировки, то он уже не остановится. Не остановится? Да, скорее всего, он будет забиваться до конца своих дней. Ясно. А вот о ваших татуировках, что вас побудило? Я вот вижу, если можно продемонстрировать, да, это у вас что-то интересное? Да, это хайда тату индейская. Это стилизованная рыба. Вот, это одна из первых татуировок. Здесь японская маска. Череп — это как бы в память. Память о ком? Там написано... Да, это в честь моего отчима. Я люблю своего папу, да? Да, что-то. Здесь девчонка начала, мне это просто не доделали. То есть это уже в процессе? Да, в процессе. Я вижу, это индийский мальчик, по-моему, да? Это девушка, вообще должна была девушка. Ну я вот вижу, знаете что, Марлес, вот они немножко в процессе, да. Она выпукла, да, немножечко? Почему? А вот татуировки, которые уже давние, они... Ну, это здесь немножко со шрамом получилось, поэтому немножко надавили.
То есть вот девушка училась на мне просто, да. Ага, то есть, значит, вы не побоялись и отдали, так скажем, свое тело, то есть мастеру начинающему, да? Да, только девушке мастеру. То есть слабость к девушкам, поэтому мы отдали девушкам, да? Но есть и такие тоже погрешности, я знаю, татуировки. Это, конечно, очень интересная тема, отдельная. Расскажите нам о каких-либо побочных эффектах, которые, я думаю, по-любому присутствуют, чтобы наши телезрители и вообще в целом мы были более бдительны и знали, что нас ожидать, какие конфузные ситуации, быть могут, встретиться нам. Ну, побочные, например, если у вас проблемы с кожей, то, конечно, не рекомендуется. Вот, раз. Потом, как бы, нужно выбрать хорошего мастера и это, как бы, проследить, чтобы это было в стерильных условиях. Потому что обязательно все должно быть стерильно, там, одноразовые иглы и так далее. А вот, то есть клиенты, как он может узнать, что там все стерильно? Ведь всем этим управляет мастер, ведь я знаю, работа с иголками это достаточно тонко, то есть какие-либо ВИЧ-инфекционные заболевания, это все передается через кровь, и татуировка прямой путь к этому, да, как избежать этого и как знать, что мастер чистоплотен, порядочный. Ну, даже при процессе он просто, татуировщик может показать ему иглу, которую он просто распечатает прямо при нем. То есть это самый более безопасный, эффективный Да, конечно, способ. потому что, ну, как бы любой уважающий себя профессиональный татуировщик, он как бы должен это делать. Ну, и поэтому будьте бдительны. Ясно. А вот касательно шрамов, то есть это как понять марлез? Шрамы? Как можно, да, сделать так, что появились шрамы? Ну это просто как бы иногда, когда татуировщик делает тату, когда сильно надавил. да, он просто надавил и все. То Вот есть, и все. Это как бы нормально. Бывают такие моменты, когда где-то по коже как бы остается шрам, и он немножко выпуклый. Но зато он самый черный. Ясно. Дорогие телезрители, вот о такой интересной теме мы сегодня будем разговаривать целый час в прямом эфире, о татуировках, о боди-арте. И, как вы видите, уже в эфире такой маленький мастер-класс от нашего сегодняшнего гостя, художника, мастера по тату Марлеса, который рисует на нашей модели Ирине боди-арт. В течение всей программы в конце вы увидите. Для тех, кто боится начинать, быть может, сразу с татуировки, то, как видели, можно найти такую маленькую альтернативу и начать рисовать боди-арт. Я думаю, это очень интересно сравнить, как-то сопоставить. Но татуировка — это достаточно серьезный шаг. Если вы вдруг решились или у вас есть такие мысли, такая идея, то, я думаю, наш эфир как раз для вас. Узнать какие-либо интересные тонкости всего этого нам сегодня рассказывает наш профессиональный мастер по тату Марлес. Ждем ваших звонков, номер 592001. Также, дорогие телезрители, я напомню, что наш телеканал Кеймус есть и в социальных сетях. Это Facebook, Instagram, Одноклассники. На Фейсбуке, на нашей официальной страничке вы можете просмотреть все наши эфиры, что интересного, нового, какие новые лица, какая новая у нас тема. Все это на нашей официальной страничке. Заходите, просматривайте, оставляйте свои отзывы с комментарием. Мы это все обязательно учтем и возьмем во внимание. У нас сразу же в студии есть первый телезритель. Давайте мы примем звонок. Алло, здравствуйте. Алло. Алло, здравствуйте, представьтесь. Меня зовут Джулдыз. Ага, Джулдыз, добро пожаловать, вы в прямом эфире. Джулдыз, хотелось бы спросить, а у вас нет татуировки? Нет, у меня нет татуировок, вот, пока что. Пока что, то есть у вас, в принципе, есть такая идея сделать татуировку, верно? Да, есть идея, но есть одна проблема, у меня шрам, и я хотела бы сделать татуировку на шраме, чтобы скрыть его. Джулдыз, вы вот как раз в эфире, наш мастер, я думаю, вопрос сразу надо задать ему, он ответит на все интересующие вас вопросы. Мы вас слушаем. Можно ли сделать татуировку на шраме? На шраме, да? Да. Ага, а шрам у вас как, достаточно большой? Ну да, большой. Ну не такой прям большой, я не знаю даже как описать. Марлес, можно ли сделать на шраме татуировку? Я так поняла, наша телезрительница немножко хочет скрыть, да, бывает и Ну такое. да, кстати, основной как бы контингент людей, это вот есть любители татуировок, просто хотят сделать тату, а есть, ну там, всевозможные шрамы, ну как бы
скрыть как бы татуировкой. Ну, как бы это, да, имеет этому место быть. Значит, без проблем. можно? Конечно. То есть это не будет как-то раздражать вот шрам, который будет Нет, зажил? нет, То нет, есть нет, ничего нет. не будет, да? Есть выходы без проблем. Значит, можно. Да, конечно. Юлдыз, оказывается, можно, поэтому я думаю, вам стоит еще поподробнее прийти к Марлесу, пройти консультацию. И почему бы и нет, да, попробовать. Спасибо вам за звонок, а мы продолжаем. То есть, Марлес, смотрите, то есть люди приходят по разным причинам. Кто-то скрыть какие-то дефекты, кто-то действительно хочет что-то себе нарисовать, что-то. Вот нам расскажите вот в вашей практике, какие случаи интересные были. Я думаю, есть еще, наверное, та категория людей, которые делают татуировки, а потом через пару дней, недель понимают, что я не хочу, уберите, да? Нет, поэтому когда человек приходит, я сначала его отговариваю. Я делаю, да, все, чтобы он подумал. Да, потому что, ну, как бы определенно по человеку видно, ему нужно это или нет. Обычно он там приходит или там у кого-то увидел, у друга, и мы начинаем работать. Он не приходит, я ему сразу не делаю. Я его как бы показываю ему стили, чтобы он посидел дома, там в интернете, попробовал. И я никогда сам не звоню. Мы, например, договоримся, да, и он сам. Если он хочет, то я ему сделаю. Но сначала я его как бы проверяю. И если как бы ему этот стиль, который я ему предложил, мы придем к какому-то консенсусу, да, то я думаю, мы как бы сделаем работу. Но таких каких-либо конфузных ситуаций не было, да, когда да нет, не дай бог, потому что это... Ясно. Марлес, вот смотрите, наша сегодняшняя модель Ирина начала с боди-арта, но я также знаю, Ирина, вы сами хотите сделать татуировку, да? Давайте поговорим с вами о том, какую хотите. То есть первая ли это татуировка у вас? К сожалению, татуировок до сих пор у меня нет, но очень хотелось бы. До сих пор не могу определиться со стилем, с местом набивания, потому что с нашим... Я учусь на дизайнера архитектурной среды. В принципе, это профессия творческая, но если что-то серьезное, все-таки нельзя, чтобы было видно. Это все-таки бывает серьезная профессия. И как давно вы уже в таких раздумьях, чтобы начать делать себе татуировку? Уже в течение 2 месяцев не могу определиться. Ну а где вы примерно хотите? Вы с Марлесом общались? Пока нет. Пока нет. Марлес, а возьмете Ирину? Да, без проблем. Татуировки самые места, которые, я думаю, самые часто встречаемые, быть может, да, часто используемые части тела на теле, которые клиенты просят, чтобы им нарисовали. Место? Ну, обычно вот плечи. Самое частое. Но ведь говорят же, что надо рисовать где-то в том месте, где не видно, да, чтобы это не надоедало и не раздражало. То есть... Да нет, не факт. Это как бы есть такое, это где-то 2% всего контингента, которые хотят, чтобы это не было видно. Да зачем делать? Ясно. Поэтому, да. Тоже есть свои, да? Да, конечно. Ясно. Но мы вот сейчас делаем боди-арт, да? Расскажите нам о том, что вы принесли. Я думаю, телезрителям тоже интересно, что же у нас на столе. Я вижу тут краски. Марлес, слово вам. Обычная гуашь и грим. Профессиональный грим в основном для лица. Маркеры и тени. А вот тени, интересно, для чего? Это тени, которыми красятся девушки. Да. Цвета очень яркие. Я их тоже ношу с собой. Это обычные тени, да. Просто за счет них мы можем, добиться каких-то переходов, не таких ярких, как вот в гуаше. А насколько эта татуировка? То есть... на время, на вечер. Там обычно делают... водой? Да, обычно делают на мероприятии, там на какой-нибудь фотосет. И вот он на один день он держит. Если там даже лаком закрепить, в принципе, без проблем. Вы можете нам продемонстрировать немножечко, Ир, повернуться к камере? Я ничего не вижу. Да, и показать, да, что происходит. То есть это мы видим сейчас, наш оператор покажет вблизи, что же это. То есть это я вижу череп, да? Да. Ага. Что быстро это пришло в голову.
Ясно, ну, продолжайте. Я вот хотела узнать, вот эти татуировки, все боди-арт, это, в принципе, это направление одно, да, художество, рисование на теле. В принципе, да. Ага. И вот хотела бы узнать, в основном, что предпочитают люди? Я вижу черепа везде, и в основном черепа. Почему? Ну, не знаю, череп, как бы он такой очень сильный знак, символ, я не знаю, как хотите называйте. Ну, не знаю, он мне нравится. Знаете, я вот читала в интернете перед тем, как прийти на эфир, что когда клиенты вообще делают татуировки из цветных красок, это достаточно болезненная процедура, и она не обходится без каких-либо последствий, да? То есть правда ли это, или это просто миф? Да нет, это, по-моему, миф. То есть неправда, Всякое говорят. Ага. Нет. Ага, замечательно. Ну, Ир, вот с каким вы стилем уже, я думаю, из пары уже выделили самые такие наиболее близкие к вам? Ну, явно не череп. Не череп, да? Нет. Ага. Я не Сейчас из хотите таких. начать, думаю, с чего-то такого маленького? Нет. То есть что-то такое Да, объемное? хотела что-то объемное. Это что-то в виде цветка лотоса, но немножко переделанное. Ага. Находится под грудью и довольно-таки объемного размера. Ага, очень так интересно. То есть, я думаю, смысл тоже должен быть, да, присутствовать в этом? Или просто... Я не особо искала смысл. Я просто сказала, что было красиво. Замечательно. Но какие-либо надписи тоже же делают, какие-либо да, там хотели. «Я тебя люблю», «Любовь Нет. бесконечная», что-то такого нет, да? Ничего такого, но тоже есть на латыни много надписей, которые переведены и красиво звучат. Хотелось, конечно, но слишком банально. Ага, Неинтересно. ясно. Но ведь это же часто, да, я думаю, встречается у вас. Насчет надписи, да. Ага. Кстати, как Ира сказала, это очень банально, и я всегда отговариваю надписи, я не делаю. Хотя я делал раньше. А почему, Марлес, чем это Ну, это очень связано? Вот банально, на запястье, да? Нет, ну, это банально, Или где-то в предплечье, где-то вот обычно же делают. И, честно говоря, я тоже близка, думаю, к этой банальности. Если бы я делала, думаю, я бы хотела из-за какой-либо... Я бы вас отговорил. А почему, вот, Марлес, скажите? Потому что, как бы, есть много стилей интересных, намного. Ну, как бы, я не знаю, зачем, как бы, жалко же свое тело тратить на какую-то там, не знаю, ерунду, когда можно чем-то такое интересное, художественное сделать. Потому что в основном, когда делают надписи, они в итоге, когда уже знакомятся с этой культурой по-настоящему, они потом жалеют. И они уже через 2-3 года, да, это, ну как бы это на моем примере, через 2-3 года они уже начинают там, давай что-нибудь переделаем. А вообще, сводить татуировки, это же нереально, ведь если даже какие-либо вмешательства хирургические, то есть будь это какая-либо лазерная коррекция, нет, все равно, что нет. Нет, на сегодняшний момент как бы медицина так скачнула, что удалить татуировку практически возможно. Также существуют какие-то всякие материалы или мази. Ну, как бы это не проблема. Ну, эта процедура достаточно долговременная, болезненная, да, и дорогая. Еще и дорогая. Да. Но также я знаю, и татуировка тоже достаточно дорогая процедура. Одна татуировка стоит где-то 200-300 и выше, да, долларов? Ну, как бы у нас рынок не такой, как даже в Москве, если сравнить, или даже как в Алмате. То как бы здесь можно сделать себе татуировку хорошую по приемлемым ценам. Ну, как бы это недорогое удовольствие, но и она не так, да, она доступна в принципе. Татуировка сколько стоит? От сложности. Никогда вам не скажут среднюю цену. Это нужно как бы разговаривать с мастером, что ты будешь делать. Ну, обычно там растягивается на сеансы, и как бы от этого и зависит цена. Насколько она сложная. Он сразу не может сказать. Вот. Ясно. Очень интересный рассказ, но мы сейчас переключимся на нашу рубрику. У нас есть специально подготовленный сюжет к нашей теме, как наши ребята подготовили сюжет о том, что наша молодая девушка Надежда Дуденко сделала себе татуировку, и не только туннели на ушах, очень много интересного. Дорогие телезрители, давайте посмотрим все вместе. Мам, отец, я хочу себе тату.
Что значит «я хочу себе татуировку»? То есть, Ты значит, вообще я соображаешь, взрослая, я что хочу ты себе говоришь? Я не татуировку. знаю. Именно таким образом обычно реагируют родители на неординарные склонности своих детей. Но демократичные взгляды 21 века гласят, что каждый сам решает свою судьбу вне зависимости от воли семьи. Надежду Дуденко можно назвать человеком без предрассудков. Стала она известной по распространившейся фотографии с одного из столичных Open Air, на которой милиционер недоброжелательно окидывает ее взглядом. Одна из немногих девушек-бодмодеров Бишкека Надежда начала увлекаться модификацией с раннего возраста, а свое первое тату нанесла в 15 лет. На ее теле множество проколов, татуировок. Язык прорезан на две части, на ушах тоннели. Кого-то ее внешний вид приводит в ужас, у кого-то вызывает недоумение, а у узкого круга людей восторг. На протяжении довольно долгого времени растягивается мочка уха, можно сказать, с маленького вашего вот этого прокола по пару миллиметров в месяц. С тоннельками я уже хожу 6 лет. Довольно интересное, необычное украшение. От них можно избавиться, но у нас здесь вроде таких операций не делают. Это надрезает эту мочку всю полностью и зашивает ухо, и все. Там даже шрамиков почти не остается. Сегодня наша героиня решила приукрасить свое тело, а именно ногу, очередной татуировкой. Перед нанесением рисунка важно настроиться на позитивную волну, чтобы избежать острой боли. Настроенная решительно, Надежда сидит перед мастером и ждет не дождется начала процедуры. Ой, настрой у меня отличный. Сегодня у меня будет новая, довольно интересная татуировка, которая очень много для меня значит. Можно сказать, для многих людей это будет просто Соник, и все. Я не буду, можно сказать, вбиваться в подробности, что это для меня значит, потому что это чисто личное. Я думаю, не каждый человек будет раскрывать душу в эфире, и чтобы весь мир знал об этом просто. Просто для вас всех будет это интересная, необычная татуировка в стиле трэш-полька. Все. Тату-индустрия уже заняла прочную нишу в мире искусства. С открытием многочисленных тату-салонов и арт-студий данное творчество обрело популярность и в нашей стране. Тату-мастер Надежды Роман Дроздов не без увлеченности рассказывает нам о тонкостях своего дела. В основном, чем я могу? Допустим, хорошие идеи, что-то яркое, красивое, то, что мне нравится. Да. Других людей, допустим, может шокировать, да. Тут как бы дело вкуса. Меня шокируют банальные татуировки, за которыми приходят. То есть что-то однотипное они увидели и хотят такое же, да. Хотят чужую татуировку. Вот это может шокировать. Хотят подчеркнуть свою индивидуальность чужим лейблом. Но специалисты уверяют, что искусство искусством, но во всем должен быть предел разумного. Если ваш близкий человек с головой и в омут поглотился в так называемое совершенствование своего тела, стоит бить тревогу и обращаться к психологу. Да, проблемы есть разные. Это может быть самовыражение, может быть протест, может быть также другие состояния, пограничные мы их называем. Все равно это связано с психикой. Но я не буду говорить о том, что вот они боль испытывают, да, стремятся еще раз испытать эту боль. Но причины, конечно, есть. Причины серьезные, потому что таких людей не так уж много. И поэтому конфликт какой-то есть внутренний, обязательно такого человека. Поэтому окружающим, близким, что обычно говорят, что нет, нельзя, нехорошо, некрасиво, что ты с собой делаешь. Это приводит к тому, что человек еще больше усиливается, протест этот. Вот, поэтому, если он сам захочет поговорить со специалистом или кому-то открыть свою душу, часто человек сам не может разобраться. Как мы говорим, это какие-то конфликты идут из детства. Само слово «тату», произошедшее от таитянского «татау» и маркизанского «тату», переводится как «рана». Как бы то ни было, ранить себя или нет, решаете вы сами. К настоящему моменту ясно лишь одно. Человек может выразить себя в любой форме и в любом виде, будь то тату, живопись или музыка. Но, как сами понимаете, право поступка всегда остается за тем, кто его совершает.
Вот мы вновь в прямом эфире, только что мы просмотрели сюжет нашей героини Натальи Дуденко, которая сделала себе, вернее, Надежда Дуденко, которая вся в татуировках, можно сказать, то есть многочисленные пирсинги, туннели в ушах. Мы посмотрели этот сюжет, Марлес, вы сами видели, ваше мнение хотелось бы как профессионала узнать. Ну, как лично Надю не знаю, но как бы знаком. Ну, как бы знаю, заочно, да, заочно. Ага. Лично я сам как бы не люблю пирсинг. Мне кажется, это немножко, ну, как бы нужно вовремя остановиться. По-моему, это слишком уже. Да, и это яркий пример того, что как бы мое тело, мое дело. Но у нее хорошие татуировки. Вот, что могу сказать, что очень профессионально и как бы есть что показать людям. А вот мастер, видя, к примеру, таких клиентов, как наша героиня, видя то, что уже многочисленные татуировки, видимо, он может сказать: стоп, все, отговорить ее или сказать: я вот не буду делать дальше, потому что у тебя и так много, или же, в принципе, тут да нет, это играет как бы потенциальный роль. клиент, в принципе. То есть, в принципе, Вот, да, и у нее просто как бы, да, неплохие задумки, и поэтому это, блин, в самый раз. Ну вот мы также немножечко затронули вопрос, то есть это в современном нашем мире все так устроено, то есть выйдя в общество, мы даже видели фотографии Надежды, да, где люди с каким-то недоумением смотрят не как на простого обыденного человека, а на что-то такое экзотическое, и не взглядом каким-то восхищением, а наоборот осуждением, то есть как так можно, это же немножечко аморально, это как наши социальные принципы, да, не предвидят такого, что вот настолько изрисовать свое тело, как-то обществом не очень сильно приветствуется. Вот хотелось бы узнать у вас, как у профессионала, это люди какими-либо психическими, быть может, отклонениями или как-то их не удовлетворяет их собственное тело. То есть в этом играет роль психика, или же просто человек адекватный, нормальный и просто хочет рисовать на своем теле? Ну, как бы для меня это как бы знакомо, и, ну, как бы, если я увижу такого человека, он как бы сильно меня не испугает, и я ничему как бы не удивлюсь. Ну, конечно, мы, то, что живем в Азии, это как бы немножко у нас, как бы, мягко говоря, неприемлемо. Но я думаю, что если человек как бы пошел на этот шаг, он должен не забывать о том, что, как бы, что она может сыграть, татуировка, ему в минус, потому что, ну, как бы на работе или в обществе, как бы, ну, есть свои у нас как бы правила. Ну, как бы он, если он дает этому отчет, то почему бы и нет? То есть, придя на работу, к примеру, наша героиня или же на любая другая? Да, например, смотрите, я вот представитель как бы творческой массы, как бы Иру тоже, да. И если вы видите на мне татуировки, как художник, как бы они в минус не сыграют. А если кто работает там где-нибудь, там, я не знаю, в банке, то, конечно, достаточно большой минус. У него будут проблемы. Доверие теряется, да, верно? Я думаю, да. Вот у вас, Ирина, нет таких мыслей, быть может, вы тоже потенциально как-то движетесь к тому, что и у вас через лет 5 много татуировок, или вы знаете слово «стоп»? Запомните это не ее просто такой. Слово, да, это просто не просто слово «стоп», а это действительно слово со смыслом, что надо остановиться, есть грань. Вот у вас как с этим? Ну, меру я знаю, в принципе, вроде как. Но если сделаю одну, то одно это не ограничится. То есть уже сейчас говоришь об этом уверенно, да? Я знаю. Ага, я знаю. Ясно. Дорогие телезрители, вот такой вот у нас интересный сюжет, интересная беседа. Я думаю, и вам тоже есть много что сказать, ваше мнение. Мы хотим услышать наш номер 592001. Будем ждать ваших звонков. Что думаете вы касательно татуировок, таких вот художеств на теле? Если вы хотите сделать, то позвоните к нам. Я думаю, такая маленькая консультация в прямом эфире у нашего мастера Марлеса. Спросите совет. Я думаю, прям наш эфир специально для вас. Так что, дорогие телезрители, дозванивайтесь. 592001, номер нашей студии. А пока мы видим, Марлес уже, в принципе, в процессе. И вы, быть может, подходите к середине, да, к такому? Да. Какие-то некие заготовки, я вижу. Марлес, расскажите нам об этом поподробнее, что вы творите. Ну, обычно за основу я взял традиционные эскизы татуировок, ну, traditional. Там сейчас будут
Ну, розы, черепа, Вот, кости. вот как вы делаете такой эффект, что вот череп это не просто плоский рисунок, он выпуклый, со своими гранями некими. Можно отчетливо понять, что это не просто какая-то наклейка прямо наклеена, она вот как 3D, да, можно ощупать. Вот я вижу телеэкрана. Ну, это спасибо теням. То есть вот где пригодились женские переходы. тени, да? Да, спасибо женщинам. Я думаю, если Ира повернется, наши телезрители немножечко лучше увидят. Угу. То есть достаточно красиво. Ага, очень красиво, я вижу. Как-то прокомментируете, Марлес? Я вижу уже даже заготовки для цветов, да? Да. Здесь будут кости и, возможно, там что-нибудь, там, может, какую-нибудь подкову, там, не знаю, ирландский четырехлистник. Посмотрим. Ясно. Но пока мы в процессе рисуем, я пока хочу нашим телезрителям предложить посмотреть опрос о том, что какое мнение у наших соотечественников, у наших горожан касательно татуировок. Что же они думают по этому поводу? Давайте посмотрим. Ненормально. Почему? Это нельзя делать просто так. Это грех по-нашему. Мусульманам нельзя это делать. Спасибо огромное. Ага. А вы набили бы себя? Нет. Почему? Ну, потому что я мусульманка, я не против этого, но себе я это делать не буду. А вообще как относитесь к людям, вообще девушкам, которые набивают себе татуировки? Спокойно, потому что у каждого свой стиль выражаться. Если человек набил себе татуировку, то есть он как-то по-своему выразился. А здесь ничего нет такого, просто у каждого свои мнения на это. То есть себе я больно делать не буду. Ага. Да. Ага. А вы набили бы себе... А у вас есть татуировка где-нибудь? Нет, у меня нету. Муж не одобрил. Я бы, может быть, бы и сделала, но муж у меня к этому как-то относится не очень. Отрицательно отношусь к подобным элементам на теле вообще. Почему? Ну, потому что человек живет с настроением, сегодня у него такое, он себе сделал одну татуировку. Завтра он переосмысливает жизненные ценности и понимает, что сделал это неправильно, а эти уже моменты невозможно же возвратить назад. Да. Поэтому вот так вот. Ага. Ну, для кого как. Для меня нет лично. А вы набили бы себе татуировку? Никогда. Почему? Не знаю. Ну, просто не нравится. Считаю, по крайней мере, с медицинской точки зрения, что это совсем не полезно. Спасибо. Вот такое вот разностороннее мнение у наших горожан о том, что они думают по поводу татуировок. А что думаете вы, наши дорогие телезрители? Вы можете поделиться своим мнением у нас в прямом эфире по номеру 592001, а также задать вопросы нашему мастеру Марлесу, который сегодня в эфире творит такую красоту. В конце эфира мы увидим, что же такое боди-арт и как его рисовать. Тонкости боди-арта тоже мы узнаем. Но сейчас хотелось бы поговорить о татуировках. Да? То есть многие наши горожане достаточно против, или же, быть может, мы наткнулись именно на тех горожан, которые категоричны в этом отношении. Но, Марлес, вы видите, да, то есть говорят, это человек настроения, сегодня оно есть, завтра его нет, кто-то не разрешает, кто-то запрещает. Ваше мнение, Марлес? Ну, такая реакция неудивительна, в принципе. Как бы какой-то отпечаток постсоветского пространства, то, что обычно же раньше, ну, даже наши мамы, деды, они, как бы, была такая прерогатива, что человек с наколками — это уже какой-то там или отсидел он, или какой-нибудь хулиган, или наркоман. То есть этот стереотип, он до сих пор присутствует. Это у нас и мы уже, вот по сюжету чувствуем, по опросу, да, что до сих пор есть. И часть контингента, которые, ну, мусульмане, да, грубо говоря. Вот.
ну, как бы по мусульманским, конечно, это неприемлемо, и поэтому... Действительно, мы живем хоть и в светской, но тем не менее мусульманском, вообще в государстве мусульманское. И по шариатам, да, по исламским шариатам, то есть там в Коране написано, нельзя, да, то есть какие-либо наносить себе татуировки, что-то изменять, это все считается харамом, да, грех. То есть а у вас, я думаю, вы тоже по вере мусульманин, да, но это вам не помешало? Нет, я не мусульманин, к сожалению. Ага. Поэтому как бы у меня с этим проблем нет. Но это не только в мусульманской религии, я хочу заметить, ведь это есть и в христианстве, верно? Да. А вот и у Ири. Согласен. Точно так же. Но тем не менее религия не мешает. Я не религиозная, я атеистка. Ага. То есть Мордис у нас тоже атеист. Собрались тут. Собрались тут, ага, замечательно. Ну, действительно, у каждого свое мнение. Но также хочу подметить, что татуировка – это удовольствие одно из болезненных, потому что это не делается под каким-либо наркозом, местным или общим. Это все делается на человека, когда он в сознании ясно чувствует и видит. Да, Марлес? Скажите нам об этом. Болезненная процедура. Сколько занимает по времени? Ну, достаточно неприятно, конечно. Но это не останавливает человека. Например, если один сеанс он будет прям кричать, орать, но он забудет об этой боли, он увидит результат, что на нем как бы появляется рисунок, то как бы это не барьер вообще. А были ли такие ситуации, когда вот вы начали, и человек чувствует, что ему больно, он говорит, все, останавливаем, мы не будем? Ну, скорее всего, мы просто это растягиваем на сеансы. Пусть будут они короткие, не проблема. Потому что назад дороги уже нет. То есть уже при первых же, когда иголка только вонзается, уже же можно почувствовать боль? Нет, она достаточно такая терпимая. Потом начну еще от выбора места. В принципе, на плече неприятно, но терпимо. Я думаю, самые болезненные места – это в области… Где соприкасается с костью, ну, например, ребра, вот, даже да, так, тонкая кожа, где кожа, там. То есть это где-то на груди, где-то запястье? Да, на груди очень больно. На спине тоже очень много рецепторов, поэтому и у каждого человека как бы по-разному. Но хочу сказать, что женский пол они переносят лучше, ну, потому что генетически, да, вы же будущие мамы. Мы сильнее, мы переносим 47 единиц, да, боли при родах, да. Поэтому Нет, в этом плане мы молодцы, можем сказать. Дорогие телезрители, мы сегодня говорим о татуировках, о боди-арте, об этих искусствах интересных. Будем ждать ваших звонков, вашего мнения по этому поводу. Ну а пока у нас в эфире короткая реклама, не переключайтесь. Дорогие телезрители, мы вновь в прямом эфире. Кто только что присоединился к нам, напомню тему нашего эфира. Говорим мы сегодня о такой субкультуре, как татуировки, немного боди-арта, также пирсинги. Что это такое и в целом можно ли делать, какие при этом, быть может, на вашем пути встретятся какие-либо курьезные ситуации. Нам сегодня рассказывает наш мастер, гость нашего эфира Марсель, художник и мастер по тату. Ну и также наша очаровательная модель Ирина, на которой сегодня Марлес делает маленький мастер-класс в прямом эфире, рисует на теле боди-арт. И о боди-арте тоже немножечко будем разговаривать. Присоединяйтесь к нашей беседе. Ждем ваших мнений по этому поводу. 59-20-01, номер нашей студии. Мы продолжаем. Марсель, касательно боди-арта, да, в каких случаях к вам обращаются? Ведь эта процедура такая недолговечная, то есть день максимум, да? Ну, как часто обычно приходят люди, которые любят татуировки, но не могут себе по каким-то причинам сделать. Ну, может быть, запечатлеть просто для фотосета. И я делаю имитацию татуировок, они делают фотосет, и на время они татуированные люди. То есть это не мажет, как-то на одежду не пачкает? Нет, мы как бы закрепляем это, как бы с этим все нормально. Без проблем. Вот я вижу, этиловый спирт, это он? Или нет, вы его растираете, чтобы… Нет, это если там убрать что-нибудь, такой какой-нибудь контур. То есть он хорошо помогает? Да, конечно. Замечательно. Ирина, ну а вы определились уже с образом, стилем? Что вы хотите? Бабочку, череп, иероглифы, что обычно банально, да? Ну, явно не бабочку, не череп, не банальные какие-то цветочки, звездочки, надписи. Что-то интересное, но может, не до конкретное. Бесконечности? Нет, но не конкретное.
сейчас часто такое, то, что из одного рисунка выходит какой-то другой рисунок. Ага. Под разными, он смотрится по-разному. Вот что-то в этом роде. То есть это Но возможно? чтобы это не было определенное что-то, не что-то конкретное. Что-то расплывчатое, ничего не означающее. Одного цвета вы хотите или же в разных цветах? Насчет этого тоже очень много размышлений. Хотелось что-то цветное, но не яркое. А когда просто идет оттеночные цвета. А вы понимаете уже всю серьезность этой процедуры, то есть что это надолго. Если избавляться, мы уже узнали, что процедура это достаточно дорогостоящая, болезненная. Вы уже это представляете, понимаете, да? Ага. А ваши близкие как относятся к этому? Ну, родители по-разному. Будет сюрпризом. Да. Ну, папа сказал, что ну попробуй, посмотрим, посмеюсь. Даже так, да? Ага, ну с юмором, ага. А в целом, в принципе, не против, да, как мы уже узнали? Они мне доверяют. Если я это сделаю, значит, я это сделаю. Захотят они этого или нет. А боль, которая будет, вы тоже понимаете, да? У меня пониженная чувствительность боли. Ага. Не будет сильно больно, я уверена. А масштабность рисунка, то есть где-то так, да? Ну, не слишком большой, в принципе. Нормально так. А сколько это занимает по времени, в принципе, рисунок? Ну, один сеанс в среднем там 3-4 часа. Там такой более-менее сложный, в принципе. Ага. Там с перерывами, конечно. То есть вот эта процедура как начинается? Клиент приходит, вы обрабатываете специальными медицинскими средствами, Да, антисептиком. Да, если мы выбрали уже рисунок, он приходит, я его вот как бы перевожу и перевожу на кожу. Он смотрит, как это будет смотреться, ну, контур, и мы начинаем. Ясно. Ну, вы пока рисуете, также хотелось бы переключиться немного о вашей, так скажем, профессии, да, то есть вы являетесь художником, также интерьером дизайнеров, правильно? Ну да, иногда что-то у меня получается. Расскажите нам поподробнее об этом, Марлес. То есть вы рисуете, создаете в дома такой уют, такой интерьер. Где вдохновляетесь, где берете музыку свою? Ну, вдохновление, что, как всегда, наверное, интернет. Смотришь какие-то там арты интересные или каким-то интерьером. Мне всегда нравится, как создают пространство профессиональные дизайнеры. И как бы я всегда к этому. Ну, вообще сам я не являюсь дизайнером, я как бы не учился, программы не знаю, но что-то у меня получается иногда. Ясно. Ну, вообще у вас на опыте уже было, да, что вы да, конечно. Готовили какой-либо проект, дизайн дома? Да, было. Ага, ясно. Марлес, а в целом, вот это творчество, мы уже выяснили, что вы человек творческий. Хотелось бы узнать стили, которые сейчас касательно интерьеров, касательно и боди-арта, касательно и тату, что сейчас-то в тренде, что более часто используемо, что более актуально? Да вообще сейчас столько стилей, как бы нет такого. Ну и, наверное, человек уже отходит от классики и больше какого-то минимализма, какие-то новые формы ищет, будь то тату или будь то там, не знаю, создание пространства. Ну, все, что главное было удобно и доступно. Это все. Ага, ясно. Ага, замечательно. Ну тогда давайте мы посмотрим нашу рубрику «Традиционную кей-фото», подборка фотографий, а именно татуировок. Дорогие телезрители, прямо сейчас в нашем эфире наша традиционная рубрика «Кей-фото». Посмотрим, и позже мы вновь вернемся в прямой эфир и продолжим нашу беседу.
Дорогие телезрители, мы в прямом эфире. Мы только что посмотрели нашу традиционную рубрику «Кей-фото», подборку фотографий, немного обсудим. Мы пока вот видите, вообще уже почти закончили работу на Ире. И я следующая модель, на которой мы быстренько решили тоже проявить творчество нашего дорогого мастера Марселя. И в конце эфира мы покажем, что же получилось. Да, дорогие телезрители, присоединяйтесь к нашей беседе, спрашивайте у нашего мастера все интересующие вопросы, советы. Я думаю, на все советы, вопросы, которые у вас есть, он обязательно ответит. А мы продолжаем. Мы только что посмотрели нашу рубрику, да, Марлес? То есть это был боди-арт, да, когда на ребеночке маленьком мы видели татуировки. То есть стиль достаточно серьезный. Да, что недопустимо в реальности. Потому что как бы тату в основном как бы с 18 лет, и мы здесь решили поэкспериментировать, почему бы и нет. И есть ограничения какие-либо при том, когда наносите тату, к примеру, к вам приходят клиенты? Вы... Возрастное, да. Возрастное есть, с 18 да, лет обязательно. Ага, он должен показывать при этом паспорт, ведь сейчас молодежь выглядит даже 16, он выглядит на 20, он может вас просто, быть может... Да нет, я, наверное, по разговорам пойму, сколько ему лет. А вот так вот предоставить документы, вас такого... Да нет. Обычно это сразу видно, ребенок или взрослый человек. Ага, ясно. Ну а так, о боди-арте расскажите немножечко, как вообще это творчество, как давно возникло, и я знаю, также рисуют боди-арт на всем теле, без нижнего белья, я знаю, да, то есть и там ты не заметишь, в нижнем бельечок или без, а на каких-либо таких арт-вечеринках можно это все увидеть. Ну да, в основном как бы это такие коммерческие проекты, ну, там, к примеру, там, Go-Go в клубе, да, там, или бармены разрисованные, или какая-нибудь презентация, и там две модели разрисованные в каком-нибудь стиле. В основном это так выражается в этом. Вот. И есть боди-арт как бы такой более художественный, а есть имитация татуировок. Вот именно то, что было на фотографиях, это мы постарались сделать имитацию татуировок. Поэтому они немножко такие бледные и приближенные к тату. Ага. Ну, как бы. Марлес, вот хотела бы узнать, я вижу, вы очень красивый рисунок делаете. Я бы такой не смогла. Хочу пока показать нашим дорогим телезрителям. Это новое направление, да, которое стало, то есть это достаточно старое, но сейчас стало очень популярным. Правильно называется, Марлес? Мехенди? Ага. Почему она настолько популярна стала? То есть все девушки Ну, наверное, потому что это временно. И, да, это быстро, и это красиво. Почему бы и нет? Ну, мы все знаем, что как бы, когда мы отдыхаем на Иссык-Куле, это нас всегда преследует. То есть по пляжу ходят татуировки, там очень много можно забежать, нарисовать. Марлес, можно ли научиться делать тату или нужен действительно талант? Я вот смотрю, вы человек действительно талантливый, разносторонний. И боди-арт, и татуировки, и дизайн интерьеров, а также многочисленные другие ваши уже нарисованные рисунки, образы. Ну, скажем так, научиться рисовать, в принципе, можно. А вот как бы уже что-то придумывать, там, наверное, немножко нужно поработать над этим. Вот. А технически, как бы, без проблем можно научиться делать татуировки, наносить. Но я думаю, что как бы лучше быть художником, чем просто ремесленником. Потому что художник, он может что-нибудь такое придумать и закрутить интересно. А ремесленник, он просто вам переведет какой-нибудь такой сухой рисунок. Я вот даже по тому, как вы держите кисточку, мою руку, я уже чувствую какой-то, то, что рука набита. Прилив энергии. Давайте вот посмотрим. То есть мой рисунок такой интересный, мы видим, можно его посмотреть. Также у Иры, да? Давайте покажем ей, что у вас получилось. Я вот вижу череп. То есть кубики, вот смотрите, огонь, он действительно как настоящий, как будто вот пылается, вот прямо сейчас вот-вот Ира и запылает здесь у нас в эфире. Ага. То есть это очень быстро, да? Можно мы сколько? В течение часа смогли нарисовать, и то при этом мы рисовали медленно, да? Да. При беседе. Очень интересно, вот, Ира, у вас какие ощущения? Вы сами видите? Ну, я так мельком вижу. Ага. Чуть-чуть. Замечательно. Марлес, спасибо большое, что пришли, рассказали нам, Ира, и тебе, я думаю, решиться наконец-таки подобрать тот стиль, который бы ты захотела и не пожалела бы, да? Наша программа уже подходит к концу, я бы хотела дать
Слово вам, Марлес, для того, чтобы, быть может, совет, наставление как профессионала нашим дорогим гостям, то есть от вас, наших дорогих гостей, нашим телезрителям, те, которые, быть может, только в преддверии того, чтобы сделать татуировки, то есть в размышлениях, да, я думаю, ваш совет не помешает. Ну, я бы хотел как бы сделать акцент не на том, как бы, если есть люди, которым нравится тату, а есть, которым как бы лояльно. Но я бы хотел сделать, ну, призвать людей, чтобы они как бы разбирались в искусстве. Просто. Если это как бы хороший рисунок, то почему бы и нет? Ходите в выставки, я не знаю, в театры. И самое главное, найти хорошего мастера, да? Да, да. Ага. Они, слава богу, в городе у нас есть. Не только я. Замечательно. Спасибо большое Спасибо, еще что раз. пригласили. Был очень интересный эфир, познавательный. Дорогие телезрители, я думаю, в течение нашего эфира наш профессионал, художник, мастер по тату Марлес, я думаю, дал вам советы, которые вы обязательно учли, взяли во внимание. И перед тем, как пойти сделать себе татуировку, если у вас есть такая идея, то не бойтесь, выберите достойный, хороший рисунок, ведь это искусство. Ну, а те сторонники, которые против этого, я тоже думаю, ваше мнение тоже уместное, ведь у человека есть свое личное мнение, и каждое оно у вас свое, поэтому мы не заставляем, но тем не менее вы знаете, что эта процедура достаточно безопасная, если вы найдете правильного мастера, а как его найти и вообще, что такое в целом тату, нам рассказал сегодня наш гость Марлес, но наша программа уже подошла к концу. С вами я прощаюсь, до скорых встреч и всем хорошего продолжения вечера, всем пока!